Надо в дорогу, в дорогу, в дорогу мне торопиться. Надо узнать, надо узнать мне, что я за птица. А почему? А потому плохо на свете, плохо на свете. Жить одному, жить одному, жить одному. Помню, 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 помню. Птицами считают только тех, только тех, которые летают. И тех, которые летают. И мы не секрет. Значит, лошадь серая рождается темная, почти вороной. Только специалист может определить, что она будет серой. И со временем, как мы сидим, сидим, лошади сидели, сидели, сидели. Значит, встречаются лошади и за белые. Это очень редко, когда сегментация или фасады не за С розовыми или голубыми глазами. Это и за, и, за и за белые лошади. А так они серые. Бывают белые, явно как крапинку, там, какие угодно. Нет. Без Без Темно-темно серая. И со 30 лет. У нас есть... У пчелка. Значит, ее тоже 33 года назад. Она была такая вся... Забитая, это мы мое чуханное животное. На конюшнях нигде нету батарейки. Они сами себя обогревают. Если у нас температура тела 36,6, это нормально. Лошади до 38, это считается нормальной температурой. То есть они сами себя обогревают. Летом здесь прохладно, а зимой тепло. Мы ходим сюда греться. Так, вот у нас есть лошадь Она тротенистая порода, вороной масти. Все видели, как ее покупали после работы. Лошади обязательно не когда ножки моют. Или ножки моют, или ножки это его зовут Тарас. Он кракенинской породы и вороной мастер. Значит, он тоже раньше находился в спорте, но так как у него больные ножки, он сейчас находится как бы на пенсии. Вот они вдвоем, это вот битвы, получается одинаково, они много не работают. Вдвоем их выпускают, они сами себе посудят работают биологические часы, они возвращаются, знают, что получат свои начальники, они возвращаются на обед, и становятся каждый день комнат, каждый, каждый день, и кушают не а это, это добро, называется добро. Раньше проводили горячим раскаленным железом, это была базовая операция. Сейчас проводят жидким азотом, обеспечивают просто волосы Каким он родился в конном заводе? Значит, у всех вас один, считает день рождения 1 января. 1 января начинается ребиться кобылы. Вот он родился 10. Мог родиться 10 февраля, 15 марта. Когда он был в год. Но он родился 10, мы поставили 7 в руной киды.

Про бабушки про дедушки, все записано. Этот боже, когда начинает участвовать, начинает участвовать в соревнованиях. Ой. А сколько ну, раз сейчас начинаем. Ну, ну. Сядь в этом Так, готовы? Сейчас, секундочку. Ще чуть-чуть. Мимо белого яблока луны Мимо красного яблока заката Облака из неведомой страны К нам спешат и опять бегут куда-то Всім сям за облачною далі. Газ... Через поріг щось давати, бо посваритись. Під час спокорону не можна стояти на порозі. Поріг, як і двері, був межою між зовнішнім світом і внутрішнім. Зовнішній світ це був ворожий, поганий, а внутрішній це свій хороший. Такою ж символічною і внутрішньо було вікно. Через вікно людина підтримувала зв'язок з небесним світом, з богами, сонцем. Небесне вікно відкриває Бог для сонця, для місяця, зірок. Звичай пов'язані з вікном. Вікна очі хати, закривались на ніч, У вікно не можна дитина і сюди. Не торопиться надо узнать надо узнать мне что я за птица а почему а потому плохо на свете плохо на свете жить одному жить одному жить одному помню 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 помню